Так вот, ребята, говорит Руслан Бровкин, Крым, Евпатория, город Крым, вот из город Крым. Территория Крым, территория Крым, город Евпатория, детский курорт. До Путина был, пока Путин не пришел и никак не финансировал город Евпаторию. И, конечно, бамбуком город зарос там всяким мусором. Короче, зарос превратился, в отстой. Типа, знаете, вот как показывает фильм какой-нибудь там про какого-то ковбоя. Как его зовут? Он там все какие-то клады искал. Вот. Сейчас я вспоминаю. Капитан Пауэр, включить энергию. Идет память назад. Сейчас помню, как его зовут. Индиана Джонс. Капитан Пауэр, отключить энергию. Индиана Джонс, киногерой. Вот. Он там искал клады какие-то, заходит в какой-то город, в джунгли. И там в джунглях все цветком, вьюнком, все эти здания заросли. И всяким бамбуком. Да. Так о чем ты я? Я забыл, что хотел сказать. Хотите какашек в картинах? Томас вам сейчас сделает. Томас, сделаем какашек. Ну-ка. Какашек он сделай. Так вот, ребятки, какашки свежие будут, готовы скоро. Пирожки Госдепа США. Кто желает? О, уже одна упала. Слышали звук такой? Бау. Так вот, короче, о чем идет речь? Главное не нюхать, а выключать камеру и быстро убирать какашки. Да. Потому что это духи не для всех. Не каждый аромат такой понимает. Ну все, короче, вспомнил, что хотел сказать. Про эту, как она называется. Пока какашки до меня не дошли. Они еще там пока. Так вот, короче, заняли, оккупанты Чернобыль заняли. А Чернобыль, и говорят, что там могли бы нацики туда добраться, и там теракт устроить или еще что-то. Это все понты дешевые Кремля, обман Путина, потому что нацики там всегда были, жили там в этой стране. И никогда у них даже мысли не возникало добраться до ядерных объектов и там что-то либо запустить. Это просто путинская пропаганда, рассчитанная на дебила, на лоха.